после принятия банных процедур, значит, печку одобряем. Вот, понравился русский пар. Да, вот этот платочек, да, вот эта тарелочка. Вот. Надежная печь, долговечная, я думаю. Лет 20 она прослужит. Потому что, по моему опыту, у меня металлическая печка прослужила 7 лет. Ну, была простая. Это была березка, по-моему, моя первая печка. Да. А это, я вижу, у нас посерьезнее сделано. Ну, с виду современная. Ну, здесь вынос, да, вынос у нас есть. Стекло. Ну, современная прекрасная печь. Так что по цене, говорят, тоже неплохая. Поэтому постараемся с вами наладить контакт и, так сказать, предлагать людям в розничной торговле.